Вы смотрите актуальное интервью в студии Петр Васильев. Здравствуйте. Мы продолжаем общаться с гостями и участниками третьего федерального форума «Цифровой алмаз». Сегодня у меня в студии Александр Бурмистров, руководитель управления российских и казахстанских проектов Nordgold Management. Александр Владимирович, здравствуйте. Рад видеть вас у нас в студии. Здравствуйте. Тоже очень приятно быть. Давайте для начала об основной миссии компании здесь, на полях «Цифрового алмаза». Какая главная цель? Компания Nordgold является золотодобывающей компанией. Сейчас на территории Якутии это одна из крупнейших компаний, даже можно сказать крупнейшая. И у нас, естественно, есть, мы видим свою миссию в том числе и реализация социальных программ, которые необходимы для населения республики и, в частности, Тянского национального наследия Алекминского района. Наша миссия здесь, наше представительство на этом форуме обусловлено тем, что вчера мы запустили волоконно-оптическую линию связи. Да, волоконно-оптическую линию связи до сел Тяни и Бескюль. Мы профинансировали, на самом деле, этот проект. Его исполнил Арктик Телеком. И этот проект для нас является социально значимым, также он является очень значимым для республики, на наш взгляд, потому что он привел в удаленные села, обеспечил доступ к интернету. Ваши коллеги много говорят о том, что компания иногда даже для себя не успевает так быстро строить, как построили для жителей Алекминского района. Как проходил процесс, почему именно Алекминский район, и вот в чем именно важность этого социального, так скажем, я не побоюсь назвать это, наверное, объектом? Алекминский район – это территория нашего присутствия. В Якутии мы представлены пока именно в этом районе. И, соответственно, мы хотим, чтобы жители этого района имели в том числе и доступ к качественному и быстрому интернету. И вот этот проект, он, во-первых, да, действительно, он был реализован очень быстро. От задумки до полной реализации прошло чуть больше года. В прошлом году летом мы подписали соглашение с республикой, большое объемное соглашение о социально-экономическом партнерстве. И вот в рамках этого соглашения часть денег, которые предусмотрены этим соглашением, было решено направить на финансирование строительства ВОЛС в село Тяня. Поскольку село Бяскюль, оно находится на пути к Тяню, им тоже повезло, к ним тоже пришел интернет. Здесь надо сказать, что получилось так, что сложилось несколько факторов. Проект, который реализуется на территории республики Синергия Арктики, вел ВОЛС до села Тока. А от села Тока до Тяни 170 километров, и мы решили, что вот именно сейчас, если мы поучаствуем, то просто-напросто обеспечим, реализуем тот проект, который нам интересен, в котором мы заинтересованы, и заинтересованы жители, и, соответственно, мы обратились в Арктик Телеком, они сказали, что да, они смогут для нас реализовать этот проект. Мы подписали соглашение на прошлом форуме «Цифровой алмаз» с Фондом развития инноваций, который, собственно, стал тем заказчиком для Арктик Телеком для реализации этого проекта. И вот буквально с момента подписания до момента запуска прошел год. Вчера мы увидели радостные лица жителей села Тяня, села Бескюль, которые уже пользуются вовсю возможностью, предоставленной этим проектом. Я думаю, это самое главное, видеть радостные лица. Они еще даже не знают, какой объем они информации еще только получат благодаря ВОЛС. Я уверен, что они уже начнут пользоваться. Александр Владимирович, вы сказали о том, что вы подписали соглашение с правительством республики о социально-экономическом партнерстве. Если не секрет, какие еще пункты содержит это соглашение? Какая будет еще работа? Сейчас у нас уже подписано в рамках этого соглашение с Фондом развития, с Фондом будущих поколений. Мы выделяем 350 миллионов рублей на строительство школы, сада в Тяне. Я надеюсь, что этот проект тоже будет реализован и быстро реализован, потому что и жители села Тяня заинтересованы в строительстве новой школы, и мы заинтересованы в
том числе в том, чтобы этот проект реализовался и реализовался быстро. Вообще, на ваш взгляд, что дает вот такое вот партнерство социально-экономическое регионам присутствия промышленным компаниям? Ну, это, во-первых, дает возможность людям полноценно осуществлять свою жизнедеятельность. То есть вот проект, допустим, ВОЛС, он, скажем так, выравнивает то неравенство, которое сложилось в связи с тем, что в удаленных селах не было возможности подключать к интернету, а если она и была, то она очень низкого качества. Поэтому мы считаем, что особенно в век цифровизации устранение такого неравенства – это очень важный аспект жизни любого человека. Ну и одна из миссий компании, правильно? Все правильно. А вообще какие установки у Nordgold в этом направлении? Ну, у нас в этом, мы работаем не только в этом направлении, то есть мы прекрасно понимаем о том, что недропользование – это, ну, скажем так, определенный ущерб не только для окружающей среды, но и для жителей тех населенных пунктов, которые находятся рядом с нами, хотя мы очень далеко находимся, но все равно понимаем прекрасно. Поэтому во главу угла ставим экологию, то есть как можно меньше вред наносить, как можно больше компенсационных мероприятий проводить. Мы очень много денег на это тратим, на лесовосстановление, на зарыбление водоемов, то есть такие вещи мы обязательно у себя предусматриваем в бюджете и реализуем тоже успешно. Процесс масштабный и процесс, самое главное, важный, я думаю. Александр Владимирович, вы сами сказали, что вы уже не первый раз в цифровом алмазе принимаете участие, то есть можете, в принципе, отследить, как меняется, взрослеет, растет форум, правильно? Да, я могу, ну, я второй раз, собственно, в прошлом году форум был, ну, скажем так, охватывал более широкие аспекты, нежели в этом. Но зато в этом году форум уже, видимо, выбрал такие стратегические направления, и спикеров приглашает, и сессии организует именно уже в более практической плоскости. Если в прошлом году это было больше намерений, то в этом году уже больше практических вещей. Которые, вот, кстати, реализуются. Одна из них — это та самая ВОЛС, про которую мы говорим. Да, еще одна важная, безусловно, тема цифрового алмаза — это цифровизация, в том числе и цифровизация вашей в промышленной отрасли. Какие успехи у компании? Ну, я думаю, что большие. Большие, да, на самом деле нам тоже, конечно, есть чем похвастаться. Давайте хвастаться, да, почему нет? Да, наша компания, несмотря на то, что наши рудники в Якутии находятся очень далеко от ближайших населенных пунктов, соответственно, и у нас цифровизация, она тоже, скажем так, должна нам помогать. Поэтому на наших рудниках есть и широкополосный интернет, и любые виды связи, и у нас наши работники, несмотря на то, что они находятся на вахте 45 дней, они никак не оторваны от жизни, они имеют доступ, собственно, к сети интернет, ко всем ресурсам, которые предоставляет эта сеть, плюс телевидение. То есть мы для наших людей, которые работают у нас, тоже, скажем так, устраняем цифровое неравенство. Александр Владимирович, я вас когда представлял в начале, у вас в должности руководитель российских и казахских проектов. А что за проекты, если не секрет? Ну, проекты развития нашего золотодобывающей компании. У нас, помимо того, что мы представлены в России, мы представлены в Казахстане и в странах Западной Африки. Я, к сожалению... В Западной Африке? Да, к сожалению, в Западной Африке не был, потому что это не мой, скажем так, охват, не мое направление. Не мое направление, да. Но вот в Казахстане у нас тоже есть золотодобывающая компания, которую мы управляем, и в России у нас в основном представлена она в Якутии. А вот если говорить про Казахстан, мы можем говорить о том, что там тоже какие-то в ближайшее время будут реализовываться социально-экономические проекты? Там или они уже реализуются? Проекты у нас, поскольку мы считаем себя социально ответственной компанией, мы реализуем на всех территориях, где мы присутствуем, социальные проекты. Да. Они отличаются, конечно, от региона к региону, потому что Якутия — это мало того, что это огромная территория, очень удаленная и, соответственно, со всеми вытекающими отсюда последствиями. И здесь направленность одна, в Казахстане направленность немножко другая, в Африке, соответственно, третья. В Африке понятно. Да. Я в заключение хочу спросить, вот что самое главное вы везете с собой из цифрового алмаза, какую самую главную мысль или идею, возможно, вы здесь успели почерпнуть?
Или практическое какое-то нововведение, которое в том числе можно распространить на компанию? Но мне вот что очень нравится, в принципе, в Якутии, не только на форуме, о том, что очень контактные чиновники исполнительной власти, очень хорошо у нас с ними налажено взаимодействие. Вернее, даже начал не с того. Вообще, в принципе, в Якутии очень контактные люди. Люди. То есть вот неважно, где они, чем они занимаются, чиновники ли это, или работники каких-то других отраслей. Очень приятно, очень здесь мне радостно находиться. Я 10 лет уже езжу, вот работаю и езжу в Якутию, и для меня каждый приезд сюда, собственно, как праздник. Практически местный уже. Да, уже. Так, Да. собственно, что заберете с собой из цифрового алмаза? Ну, в очередной раз заберу вот ту теплоту, которую я получаю здесь от людей, от общения с людьми. Даже несмотря на то, что регион холодный. Да разве холодно? У вас очень тепло. Ну, это пока еще тепло. Вы к нам приезжайте в декабре когда-нибудь. Обязательно. Александр Владимирович, я благодарю вас за интересную беседу. Уверен, что все те результаты, которые на полях этого форума достигли, обязательно найдут своего продолжения. Спасибо, что пришли к нам в студию, ответили на наши вопросы. Спасибо вам. Это было актуальное интервью. До встречи.